Экспресс-услуга «Прием на работу». Добрый день. Присаживайтесь, пожалуйста. Трудоустраиваемый сотрудник предоставляет следующие документы: паспорт, для мужчин военный билет, страховой номер ПФР, свидетельство ИНН, документ об образовании, а также трудовую книжку. Специалист экспертизы проверяет наличие и актуальность сведений в информационной системе. Давайте сделаем ваше фото, посмотрите, пожалуйста, в камеру. Пока я оформляю ваши документы, предлагаю прослушать вам вводный инструктаж по охране труда. Оденьте, пожалуйста, наушники. Во время прослушивания инструктажа специалист экспертизы вносит сведения о новом сотруднике в информационную систему: дата и место рождения, паспортные данные, место регистрации, контактная информация и другое. А также осуществляет прием на работу в 1С «Зарплата и управление персоналом». Создает приказ о приеме на работу формы Т1, формирует личную карточку формы Т2. Создает стандартизированный трудовой договор с необходимыми приложениями, распечатывает созданный договор, обязательства о неразглашении коммерческой тайны, согласие на обработку персональных данных, условия совершения рабочих контактов. Вновь принятый сотрудник подписывает документы и может приступать к работе. Процесс трудоустройства завершен. Преимущества новой экспресс-услуги по сравнению с существующим порядком. Количество организаций, участвующих в процессе, было 4, стало 1. Количество заявок, оформляемых работодателем, было 4, стало 1. Затраты времени на трудоустройство было 2-3 дня, стало 1 час. Количество посещаемых кабинетов было 3, стало 1. Последовательность действий: был творческий подход, стал системный подход. Вводный инструктаж ранее проводился в определенные часы, теперь в любое время. Наличие фото на бумаге ранее было обязательным, теперь не требуется. Возможные изменения трудового договора ранее оформлялось дополнительное соглашение, теперь приложением к СТД. Новая экспресс-услуга «Прием на работу» позволяет существенно сэкономить время и средства работодателя, обеспечивает прозрачность процесса приема на работу, гарантирует оперативный доступ в информационную систему. Благодарим за внимание!